Братишки, проходим третью главу недели. В связи со сложившимися обстоятельствами Мне пришлось переехать в покинуть сарай. город, в котором я жил, и переехать на неопределенное время в деревню. На улице уже Да блин. шел сильный дождь. Я не понимаю твой прикол, прикол. Если не путаю, вот, да. Ебать, как повезло на ут. Вот это повезло. Да, это ключ оттуда. Потом там мы найдем ключ оттуда и еще что-то. О, рыба. У меня какие-то рыбки собираются. Я закрою шкафчик, все вот такие. Слава богу. Иди сюда. Братик, ну подойди, братик. Ну сука, ну подойди. Что здесь так? Можно открыться? Нет, а можно во второй главе открыться. Это специально так сделано в конце игры, чтоб мы... Вот только он уходит. Оп, вот видите. Я прикольно сказал. Обычного. Третья глава легкая, как и вторая. Ну, как и первая, в принципе, и четвертая. Да не все тут подожди, если уметь думать и прохождение. Знаете. Тут только он уходит наверх, мы должны найти веревку сначала, потом закрыть его, потом убежать. Если хотим хорошую концовку с Беллой и получить костюм доктора, нам надо убежать. Даже сделать, ну короче, на лифте. Походу монетку уже пора ломать стационарный лифт, а то там от него все сбегают на этом лифте. Хе-хе-хе-хе. Я всегда буду злодеем. Оба, стул. Я помню, куда надо стул. Я помню. И что? Ой, я могу в коробке остаться. О, гаечный ключ. Мне вообще... Опа, подожди. Винт. А что, не сюда он нужен? А, я вспомнил, куда он нужен. А где тут ящик, который надо открыть будет? Ага. Все. Выходим. Тут капкан такой падальный. Не понял. Идем. Включаем свет, короче. Тут ничего нет, ничего. Так. Мне надо свет, мне нужен пароль. Идем за паролем. Пароль. 341. Только напишите в комментариях шуточки. О, ВДВшка. Или как там? Так. Тут кусачки. Ага, куда? Ну, кусачки. Ну, я, пожалуй, свет выключу, потому что это шумно.
Это сюда? Кустачки. А зажатые бедолаты. Куда нужны кусачки? Я не помню, куда нужны кусачки. Это сюда? Это не сюда. Это точно не сюда. Это сюда? Бля, сейчас за метлой бежать надо. Так, все. Потом посмотрим, что там есть. Ты поставь все. Ты закрой эту дверь и выключи. Я все выключил, все сделал. Все, да. Я там закрыл. Ну все. Он идет туда погулять, мне хана. Я не закрыл. Ну я дебил. Ну не надо, пожалуйста, дядя. Не надо. Нет. Вот ты саты, будто паты. Так, погоди-ка. Я не знаю. Ну что он говорит на вот здесь это? не так. Кто открыл клетку? Это не клетка. Иди в жопу. Я сено. Ого. А типа я все? Может видео заново начать записывать? Блин. Так, и чё? О, я живой. Ага. Спасибо, я получу. Он что, камеру там поставил? Рукоятка деревянная. Хо-хо, я знаю. Иди сюда, сюда. Обычного. Я не могу просто тут сломать деревяшки. И что там? Это сундук. Получу его в 3 главе и 4 будем проходить именно с ним. Блин, уже 7 минут идет видео, как бы. Максимум 15. Давайте, короче, я вот это пропущу. Так, все, он ушел, это мерзота. Канов тут нету. А я могу купить цвет тут? Просто так вот. Да, просто. Тут ничего. Тут ручки ящика, хорошо. Вот как с этим удобно, не знаю. А куда надо? Вот тут есть. Бля. Как и чем надо открыть? Сейчас вообще нам надо наверх, вон туда вот. Вазу разбить. И сейчас я захожу. А тут ничего не лежит, ничего. Отличное место, чтобы спрятаться. Ничего не лежит тут. Ну ладно. Ну и везде шуманьяка должно что-то лежать. Зараза. Он сказал, зараза, что за шум? Я знаю, куда нужен магнит. Ну вот это скипаем. Так, начинаем, пацанчики. Тут еще капканы в траве не видны. Это ж пизда. Куда магнит нужен? Блин, надо сначала ручку. Где может лежать ручка? Я вообще без понятия. Может, магнит сюда надо? Нет, я знаю, магнит точно нужен туда. А может, магнит сюда надо положить и что-то найдется? Где она может лежать? Подожди, что, блин?
Может, он в холодосе? Нет. В холодосе только рыба и колбаса. Нифига себе, прокачался. Подожди. Я хочу на чердаке посмотреть. Еще. Так. Ничего не тут надо. Где можно найти ручку? Я не помню. А где ручку найти? Алло. А тут? Где ручка? Я помню, я ее когда-то находила. Это клетка. Вот, кстати, в такой же клетке Алан находился. Не понял. Я что, по воздуху еще ходил? Мне нужна ручка. А из чего сделать ручку? Где? Ручка. Угу. А, иди. Что нужно? Как достать вот это вот? Там что-то есть? Подождите, а может тут что где лежит? Да. Бля, пацаны, объясните в комментах. Я хз. Еще поиграем последние несколько минут, посмотрим, где может быть Френч. Ой, не Френч, а Френч Хэнги. У меня с английским плохо. А откуда можно достать? Швебры? Открутить, типа. Может, надо было рукоятку попала. О, рыба. Пу-пу-пу. Пу-пу-пу. Тун-тун-тун. Да. Ну, трэш. Да. А где? Где она лежит? Напишите в комментах, пожалуйста. Я не знаю, где она может быть. Это случайно не она? Нет, это палочка. Блять. Можно просто руками поднять, а? Ну, короче, блять, я не знаю. Я сказала. Если мучиться, что-нибудь получится. Короче, я не знаю, пишите мне в комменты.